Руководство ТГК-2 обвиняют в нанесении миллиардного ущерба «Газпрому». Сотрудники Главного управления экономической безопасности и противодействия коррупции установили, что руководители ТГК-2 направляли деньги не на расчеты с кредиторами, а на иные цели. В отношении руководства компании возбуждено уголовное дело по статье причинения имущественного ущерба в особо крупном размере путем обмана или злоупотребления доверия. Оперативно-розыскные мероприятия продолжаются. Напомним, в октябре наиболее напряженная ситуация сложилась в Архангельске и Ярославской областях Газпром был вынужден прекратить подачу газа, в том числе на Северодвинскую ТЭЦ-2. В итоге сторонам все же удалось достигнуть ряда договоренностей. Депутатов областного собрания на очередную сессию будут провожать избиратели. Напомним, 19 ноября в Архангельске состоится сессия, где законотворцы рассмотрят вопрос об отмене льгот ветеранам Архангельской области, а также детских пособий родителям, чьи дети не посещают детсады. В связи с этим в субботу на площади Ленина в Архангельске в 12 часов общественники планируют провести митинг. В планах северян также во вторник, 19 ноября с 9 до 10 часов организовать проводы депутатов на сессию по отъему детских пособий и ветеранских льгот по 500 человек в сутки призывают архангельского депутата Воробьева сдать мандат. Таким образом, общее число подписавших обращения превысило 1300 человек. Подписи продолжают поступать со всех уголков не только страны, но и мира. Напомним, депутат Олег Воробьев стал участником ДТП, в результате которого без руки осталась восьмилетняя девочка. Народный избранник тогда уехал с места ДТП, а спустя 4 часа был доставлен в больницу. В его крови обнаружили 0,27 промилле алкоголя. При этом в течение двух месяцев, прошедших с момента ДТП, депутат не принес публичных извинений и не помог семье девочки. По мнению авторов петиции у депутата, который не находит возможности извиниться за совершенное, нет морального права представлять интересы народа в областном собрании.